что я силен, а ты слаб. Ты посмел предать Кибертрон. Теперь смотри, как умирает земля. Прости меня, Кит, я подвел вас. Я обрек на смерть Землю. Земля — единственная планета во Вселенной, жители которой разрешили называть ее домом. Только ты можешь все исправить. Я не смогу без тебя. Один шанс — это все, что у нас есть. Решать тебе, Прайм. Но без тебя мы все умрем.